Поджигай, Кать, конструкцию. Давай, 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 давай. Это я делаю шашлыки. Давай, Катя, поджигай, все. Пока приторможу. Еще Отлично. получше было бы. Отойди теперь от огня, Кать, все. Подожди, я с другой стороны подожду. Да хватит, оно разгорается, Кать. Чтоб наверняка. Разгорается. Не в эту сторону. Катя, отойди от огня, пожалуйста, Катя. Режет глаза, да мне Ну не туда в эту встань, Катя. сторону. Встань, Катя, туда. Отойди, все, Катя, подальше от огня. Сейчас будет такой огонь, Катя. Пионерский. О, кострища появилась. Да что не так с этой спичкой? Ладно, Катя, все, дай спички сюда. подожди, я ее тут кину. Все, Катя. Отойди от огня теперь. Я тебя не бойся, Кать, не снимаю, я огонь сам. Ой, Я не боюсь просто помахать штуку. да. Все, Катя, пусть он горит тебе, отойди от огня подальше, Паша. Пыши, сокращу на пожалуйста. О. Вот это я понимаю, огонь пионерский. Во, костер-то я сделал. Вот смотри, что тут написано. Ага.